Всем привет, доброй ночи. Хотел кое-что показать. Вот я утром жег траву, а сейчас выхожу и смотрю. Идет дым, горелось, капает, и причем, ему сейчас нормально так разгорится. Вот, поэтому всем аккуратнее. Заливайте водой, это не вам не шутки. Огонь — это сила. Сила огня, да. О, не видать у нас луны. Ну, ничего страшного. Всем добра.